классами и с точки зрения альтруиста которая логикой свой, с точки зрения социального существа духовного. Да, ну, давайте духовного добавим это немножко разное То, кстати вот я хотел задать вопрос даже не вопрос а попросить Дмитрия Андреевича прокомментировать дело в том что ведь лекция о чем о том что есть альтруистические формы поведения разных уровней да, которые основаны на том что некоторые популяции выживают лучше ну, приспосабливаются лучше в условиях когда часть их членов этих популяций, демонстрируют, да? Де демонстрируют альтруизм. Теперь очень важный стал вопрос свой-чужой. Вот двое может быть своих. Да? Один жертвует, другой размножается за двоих, десять сражает Да? Трое может быть своих. Может быть своя страна, свой город, свой двор, свое человечество даже может быть. Своя раса, мы знаем, там, Россия на чем. Многие собой жертвуют, там, вот, там, Мартин Бюттенкер, да, очень много негритянских было, африканцев было, революционеров социальных. Дело в том, что вот тут очень интересно, свой чужой. Если своих только двое, где начинается этика? Кстати, у меня в речи было очень несколько толковых статей по вообще по вот этой вот по системе нравственность моралитика да? То есть на каком уровне группа, альтруистическая группа, которая считает свой это свой там свой двор, свой город, свой страну, в какой момент начинается моралетика и нравственность? опять же, как система. Сначала там нравственность, да, потом над ним мораль, потом этика уже как реализующая. Там, Вот мне интересно было вот это услышать. Где уровень расширения своего? Потому что это тоже тот вопрос, о котором вы говорили. Ведь с точки зрения морали и нравственности эти люди были абсолютно высокоморальны. Не знаю, я четыре дня не мог, не мог, вообще ничего делать, я, слава богу, болел. Понимаешь? И просто сидел и ревел возле, возле компьютера. Вот. Но это же высокоморально. Но это все-таки иррационально с точки зрения биологического особи, которая выживает. Вы вообще поняли вопрос, нет? <связать> <связать> вопрос такой. Все-таки <связать> <в свой связать> <чердон, связать> <где -то связать> начинается этика. И где вот ширина своего, начинается этика. Где она? Этика всегда развивалась как система отношений между своих, внутри своих. И э, мы сталкиваемся с тем, что в ходе целого ряда конфликтов, целого ряда между прочим. Вот не хочу приводить никакие примеры, потому что это примеры, которые оказываются болезненными. Э, болезнен. но есть совокупности людей, с которыми, предположим, там, нам, случайным людям, отсюда взаимодействовать не хочется, потому что у них есть четкие правила, определяющие взаимодействие между своими, включающими в частности честность. Ну, давайте возьмем хороший вот пример бандиты. Что У них есть свои представления понятий. Кстати говоря, есть беспредельщики, которые выламываются. Те, которые по понятиям, они... А нас вот, а, но эти понятия, эта этика, она касается э, с, э, своих. Аллахи, ну ладно, Аллахи на то и, и существуют, чтобы их самое, доить и обувать. Вот. И вообще вот этот круг э, своих, э, является круг того, что мы считаем своими, является достаточно интересной такой мерой этичности. Вот. Кстати говоря, если мы можем управлять, вот если... главная мысль, этими программами нужно учиться управлять. Один из способов управления ⁇ расширение своих, своих, бругосвоих. Можно? Я просто пару слов хочу сказать. Ну, Добавь, к... да, именно к этому вопросу. У Лоренца есть такой пример. Он говорит, что когда бабуин спасает маленького детеныша от крокодила, он действует соответственно программе взрослого самца, который должен спасти детеныша. Когда взрослый мужчина бросается и спасает тонущего ребенка, на самом деле им управляют точно те же инстинктивные программы. Но в рамках нашей человеческой этики нам почему-то оскорбительно об этом слышать. То есть, когда мы говорим, что мужчина это делает, в общем-то, инстинктивно, почему-то мужчина оскорбляется и говорит, нет, ну я, же я благородно, не бабуин. да, я же не бабуин, я же благородно спас ребенка. Хотя на самом деле, да, я взял, я Хорошо. Вы говорили, да. что хотели да. бы услышать ответы, но вы не задавали вопросы. Это раз. Второе. Вы считаете, что мотивация формирует инстинкты? Для меня это сомнительно. Третье. Я не, сч... Я не закончу, не... можно? Третье. Вы привели, создали, ну как бы не лично вы, ну группа, а вот, которая создала новую систему терминов, в которых разбираетесь только вы и только в вашей, вашей группе, эта система терминов имеет какое-то значение. То есть понять другим э, представителям других наук вас в принципе невозможно. Потому что даже непонятного э, смысл ваших терминов. И четвертое. Вы вот э, написали спасибо и нарисовали жапу. Вы вспоминали Фрейда. Что вы этим подразумеваете? Я к нет, нет. Я, вам я вам хочу сказать, что не общепризнанными из терминов, которые я здесь использовал, не является один. Нарисовал я лягушку. она начинала представляя меня как специалиста в эволюционной биологии. Я являюсь специалистом в изучении по вот. вот. Если нам с вами невозможно друг друга понять, я хочу выразить вам глубокое уважение и почему же нам не о чем а, Можно я уйти? Я могу ограничивать ваше право уходить, переходить ну, Господи, ни, в коем не случае, если Нет, я, не я, меня... я собираюсь с вами командовать, вы меня поняли совершенно неверно. как ну, не биолог, но человек давно глубоко интересующийся этим вопросом, могу сказать, что это абсолютно конвенциональная наука. Современная конвенциональная наука и ну, ничего противоречащего тому, что я вот встречала у индикатора, потому что э, книги я могу добавить книгу Кондрата Логанца «Агрессия», книги Дезмонта Бориса Ой, Морис это, конечно. Моррис это, конечно. Да. Это, в смысле, его нельзя рекомендовать? Нет. Почему? Я согласен. Десмонд Моррис. Поэтому, как бы, я просто могу подтвердить, что это абсолютно конвенциональные вещи, а не как-то лженаука. Морриса еще нужно особенно. Морис был одним из первых, кто эту проблематику... Что уже заставляет нас быть в «Голая обезьяна» — это вот о человеке как ну, о продукте, и «Людской зверинец» — это гораздо, ну, с моей точки зрения, более интересная книга о нашем обществе, Сейчас, как бы это сформулировать, о недостатках нашего общества, то есть о том, что наши инстинкты возникли для группы 30, да, совершенно другой 30 человек, которая кочевала по нескольким квадратным километрам саванны. Очень Очень больше, больше, да. Да. а мы вынуждены жить на соответственно извините, Тарас у меня вопросы, комментарии судя по вашему положению вам пристало комментировать так спускайтесь в то есть я как раз как бы мне некомфортно здесь сидеть и комментировать отсюда. можно на вас посмотреть? А мне, как с вами разговаривал, звучало три месяца, ходил в будущем. Мы его видели. Вообще загоняемся на ситуацию патовой, потому что угол на угол, это на ужас. как бы на самом деле, то есть вот по рациональности просто вопрос. Вы, насколько вы вообще считаете, что человек рациональный? Потому что ведь в большинстве случаев, наверное, мы просто думаем, что мы рациональны и обманываем себя, что мы рациональны. Даже когда мы выбираем хлеб. Я полностью с этим согласен. Да, мы, мы чрезвычайно не рациональны. Да. Мы рациональны только когда мы пытаемся рационализировать, глядя изнутри вот освещенного островка. Да, Майдан просто это ничего не особенного, это очередное иррациональное поведение, во всем этом рациональном. ну как бы я упрощен, да. может быть. Сейчас, сейчас пошли очень серьезные я перегрузки, сейчас пошли перегрузки, и эта иррациональность, она лезет, она действительно лезет. Я просто думаю, что вот переезды эмоциональных перегрузок столкновений кстати говоря мощных манипулятивных компаний пытающихся зацепить основу нашего эмоциональности. эти ну, происходят более яркие манифестации нашей эмоциональности хотя оно всегда с нами это наша природа вот. А наблюдение как бы, рекомендали мы состоять что, что мы ищем особо ответ здесь определенный, да? Вот. А как бы, за, заняли позицию, как только мы занимаем позицию просто ученых, которые рассматривают явление, мы попадаем в как бы, заложники в ситуацию, что мы ну, как бы, просто описываем процесс. Вот, наверное, где-то что-то мы должны просто занять позицию, попытки управлять процессом. То есть, вот, принимая во внимание вот это описание процесса, которое вы дали. Тогда мы выйдем просто из тупика, потому что мы находимся сейчас в тупике, когда мы говорим, признаем ли мы это описание, не признаем ли мы это описание. Мы начинаем как бы интуитивно спорить с вами, или принимать, или не принимать. На самом деле мы должны искать ответ, что мы узнали и где мы вообще, можем ли мы применить вот это описание к тому, к той ситуации, которую мы хотим управлять. Что вы комментарии да, собственно, это была одна из целей. Да. Я, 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 я на, на, на один из этих компонентов э, одной из предыдущих замечаний не сказал. В чем вопрос? Э, наверное, нужно обозначить. Я считаю, что перед нами стоит проблема э, распознавания э, действия неконтролируемых нами вооруженных и по возможности введения их в соответствующие нашим целям роста. При этом задача распознавания такого рода программ у других, она намного проще, чем у себя самого. И вот когда вы говорите, какая позиция, это особая общая сложность нашего самопознания, и субъект корректный границ. При этом механизма для самопознания нормального в нас не вшито вот, все равно у нас будут получаться, больше не искажения вот, но я думаю что, ну господи, познай сам себя, да, это вся европейская культура вырастает. но даже попытка движения в этом направлении не началась так у нас в годы в вопрос о комментариях насколько правильно я понимаю что выживаемость популяции зависит от того не и, допустим, если происходит некое э, противостояние, что даже Оксана с великой а между дубом, <соединяем> между дубом то э, то здесь как бы идет вопрос об атуизме, а и еще о границах свой и чужой. И тогда вот такой феномен удивительный, который я сейчас благодаря вам пытаюсь как бы так из своей зоны рациональности выйти. Вот в последнее время мне как психологу приходится в большей степени работать чужими, то есть беженцы Славянска, которые чисто колорады, как мы говорим. И я при, том, при всем при том, что я не разделяю абсолютно их, вот, это, вот, вот, их идеологии, тем не менее я за, за собой чувствую, что я занимаюсь ими большим, душевным, вот, я больше отдаю энергии им, чем до этого я отдавала людям как бы со своей стороны. То есть, получается, я в них ношу, и сегодня у меня женщина, такая ну, потрясающая женщина, вообще ну она как это вы сами, а волонтерская работа. То есть доходило до того, что этим людям я ну, буквально вытаскиваю свои деньги, чтобы там где-то на такси, где-то чего, ну, я как не первый раз жертвую в разные, в разные места, но это как-то более не, не, не спонтанно она ищет, где, вам, где с вами расплачиваются американские кукловоды при этом. Ну, она мне задает вопрос, и я задаю себе вопрос, а почему вдруг я здесь вот так, совершенно спонтанное желание э, помочь ну. у меня возникает в этой, в, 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 вот с этими вот колорадами, и, и она мне задает вопрос, э, ну, и как бы не к себе задает вопрос а зачем вы это все делаете? Она говорит, что это волонтер, оказывается, вообще никто, ничего, это люди сами. И я даю ответ, я говорю, я хочу, чтобы в мой, в мой город не пришла война. И я понимаю, что я это так делаю отчаянно, потому что я защищаю вот эту ситуацию. И в этой ситуации, как вы говорите, вот здесь вот у меня возникает вопрос. Это я ее ввожу в круг своих, для того, либо это мой способ контролировать э, какую-то ну, зону чужих. Вот я не знаю. Вот как, когда начинается альтруизм, как бы он биологически точно, потому что тут включается неконтролируемая эмоция, то есть я следила. Вот это спонтанные действия вытаскивания денег, а готова тебе все отдать, только не ори. Совершенно неконтролируемое действие. То есть какой то биологический механизм здесь? Я задача. Вот какие здесь могут быть ответы? А, я, я, я... Извините. И не только я. Я, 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 я. же не одна так Но. там также много. Таких. И ответов нет. Но в принципе из того, что вы говорите, уже какие-то частичные ответы, намеки на ответы они Вот, Докрутите их все равно, вам, вам придется, потому что вы не внутри. Я не думаю, что вы можете помогать чужому если вы будете помогать, по моего, как, как чужому, это помощь, это манипуляция. Я да. это вопрос, это, вот, тут, тут то, то есть так или иначе, ежели вы человек профессиональный, кстати говоря, если вы пошли как волонтер, ну, не может быть, чтобы вы пошли для того, чтобы манипулировать. Скажите. Вот. Ну, я, Очень я отметила, что я хочу как-то защитить ситуацию, скажу, что там Они для вас частично свои, я думаю. Да? Конечно, конечно. Они для вас, вот, вы, вы, их не воспринимаете как чужого. В вашем представлении о мире, они неправильно действующие свои да -да -да, чужие. А если бы вы их воспринимали как врагов, как чужих не пошли бы я предполагаю, что ваша граница свой чужой шире. Но, но при этом вы, вы сталкиваетесь с неправильным поведением. У нас есть одна, это, это отдельный большой разговор. На самом деле, даже когда мы говорим о приспособленности, мы должны мерить приспособленность на нашу не только в единицах передачи наших генов, но и в единицах передачи наших паттернов поведения, нашей культуры. Вот. И это отдельная вещь. По всей видимости, приспособленность человека, полную, комплексную, ее нужно считать иначе, чем приспособленность любого другого человека. Совершенно нигерного не человека, неживотного. Вот. Разные существа поразмол. Ну, мне же нужно эту позицию занять. Значит, я расплачусь вообще там так и на границе. Мы будем вот что украинцы. Я совершенно уверен в том, что если вы будете думать над тем, что вы делаете, это приведет к повышению вашей успешности. Вот, пожалуй, все, что я вам Наверное, это происходит и так. Все образования затронули. И именно я сказала это слово, вот, когда мы с Дмитрием обсуждали эту лекцию. Значит, что я имела в виду? Нет, это опять же была идея, насколько я помню Лоренца, о том, что вот это наше свой чужой. То есть мы относимся к чужакам так, как будто это представители вот того другого вида, с которыми мы начинаем разделяться. Хотя на самом деле это представители хома, и мы должны относиться к ним как к представителям своего вида. Это вот в плане того, что наиболее резкие конфликты бывают между, скажем, католиками и протестантами больше, чем между католиками и православными. То есть, чем меньше вот эти вот отличия, тем резче мы их воспринимаем. Обезьяна нам противнее, чем кошка. Именно потому что обезьяна на нас похожа. И большевики сильнее ненавидели меньшев... меньшевиков, чем царизм. Да, а Колорадо мы ненавидим больше, чем даже, вот, допустим, россиян, которые воюют сейчас реально против нас. Именно потому, что Колорады это наши, которые вот наши украинцы, говорящие. «жидящую». Предатель может быть страшнее, чем брат. Оплатить ничего Да, и поэтому псевдовидообразование, это Это именно вот я настаиваю на псевдо, а не на вот На, на первой части. Это просто ремарка. Было... Мы можем предположить, что вот эта вот наша способность развиваться на парахиальные она в конечном итоге использовала механизмы, которые когда-то служили для видообразования. Но э, времена, когда это было связано с видообразованием в нашей истории, я думаю, что они уже давно-давно э, не прошли. Вот, и, кстати говоря, ну, прежде всего, уважение к Лоренцу, это самое, Лоренц не пророк, вот, скажем, представление о эволюции альтруизма, о реальности. Тут очень сложно на самом деле ну, вот, сделать какой-то следующий шаг и вести в обсуждение новый групп понятий. Именно ну, поэтому, даже если мы не соглашаемся с людьми, которые создавали вот эту тему, это не основание к ней неуважительно относиться. Mm -hmm. я, я прошу прощения, всегда, когда попадаешь вот на такие лекции, да, кто не хочется выглядеть полностью некомпетентным. А я не биолог, я не психолог, там и так далее. Да? Но а, меня интересовали всегда вопросы, связанные с человеком, человеком, его связи с природой и так далее. И вот у меня такой к вам вопрос: вам не кажется, что альтруизм, о котором вы говорили, является, ну как бы более общей формой связи в мире, да? нежели то, что вы называете эгоизм. Эгоизм он здесь проявляется через индивидуализацию. Правда? А альтруизм он как бы выступает связующим звеном между всем, что есть в нашем мире. И поэтому вы говорите, что там побеждают в конце концов альтруистические сообщества в то время как в малых группах побеждают эгоистические виды и так далее. Так, есть ли тут связь между альтруизмом, с одной стороны, и эгоизмом, и рациональностью, и иррациональностью? Вот я бы, например, не делил так жестко. Иррациональная, иррациональная, альтруистическая и эгоистическая, потому что в каждом присутствует и то, и другое. Так? В зависимости от ситуации проявляется больше либо та сторона, либо иная. А альтруизм, он вообще говоря более, более универсален. Он глубже, он архаичнее. Мне кажется, так в мире. Поэтому существует любовь там к природе и вообще что такое духовность. Духовность это чувство единства с целом. Я услышал в том, что вы сказали о вот терапевтической борьбы любви и вражды. Вот, мне нечего сказать.